осознаешь, что у тебя сценарий повторяется с разводом? Почему? Ну, у тебя родители разводились, теперь ты хочешь разводиться. Повтор сценария. Нет. Смотри, вот это тебе пища для размышления тоже до следующего. То есть ты, когда разводишься, такая гипотеза, что ты не по своему пути едешь, а по сценарию. Ну, нет, я не согласна с этим. Ну, ты, может быть, не согласна, но это факт. То есть сейчас у тебя первая стадия отрицания. Вот ты узнала эту информацию, ты сейчас на первой стадии отрицания, да, что, ну, сценарий прослеживается. Нет,